Вкусного всем! Пожеброда – польский суп, родившийся во Львове благодаря армянской диаспоре. Наш вариант ближе к великопольскому рецепту с влиянием львовского. Пожеброда – буквально опеченная борода. Название связано с горячей капустой, нашинкованной длинными прядями, которая попадала на подбородок и обжигала ее. Такова легенда. Это довольно простая народная кухня. Что-то вроде борща без свеклы или капустняка без пшена. Все ингредиенты в конце видео и в описании к нему, а нюансы по ходу рецепта. Как любой суп, начинаем с варки бульона. Мясного. Я использую баранину, ножки, может быть и говядины или свинина. В 3 литра холодной воды кладем, для того, чтобы мясо все отдало бульон. Мясной бульон не правило для пожеброды. К примеру, в Селезе его готовили без мяса на овощном бульоне, а в Малопольше наоборот. Довели до кипения, сняли пену, обязательно добавляем овощи. Много овощей, кусочек корня сельдерея крупными кусками, морковь крупными кусками, луковицу тоже крупно, сладкий перец, армянское влияние, в Польше не сильно распространена эта традиция, тоже крупно горсть сухих грибов, в идеале лесных. Это обязательный компонент Великопольского региона. Специи. Знакомые нам лавровый лист и душистый перец. И не всегда встречающиеся чайная ложка тмина и щедрая щепоть тархуна или другое название эстрагона. Как видите, армянские корни в бульоне представлены большим количеством овощей и необычными специями. Чуть не забыл, еще корень петрушки. Можно сухой или свежий, а можно заменить на корень пастернака, как делают во Львове. При малом кипении варим до готовности мяса. А когда мясо подходит, займемся остальными продуктами. Капуста, половина небольшой головки, это главный ингредиент супа. Очень желательно молодая, зеленая, особенно хороша тут будет совойская. Но может быть и обычная белокочанная. Из нее чаще всего готовят в Польше. Нарезаем длинными прядями. В пожеброде чем длиннее, тем лучше. Картофель. Важно, чтобы он был. До его появления его роль играл пастернак. Обычными кубиками для супа. Некрупная морковь. Кубиками или иногда нарезают, как для сельского супа, небольшими полукольцами. Лук среднего размера. Некрупное нарежем кубиками. И еще один ингредиент, знаковый для польской кухни. Грамм 150-200 бочек. Или по-нашему копченая или варено копченая грудинка. Достаточно жирная для образования жира при жарке. Нарежем кубиками и брусками. Не мелко. Когда бульон сварился, удалим мясо и все овощи с грибами. Мясо нарежем, нарвем на кусочки, а овощи выбросим. Оставлять или не оставлять грибы на ваше усмотрение. Чаще всего их нарезают и в конце добавляют с мясом в суп. В процеженный бульон осталось 2,5 литра где-то. Добавляем капусту. После закипания добавляем картофель. После закипания, иначе кислота капусты не успеет смягчиться. И тогда картофель не будет развариваться. А нам нужно, чтобы он разварился. И будет густой суп. Почти все супы Польши густые, Варим с открытой крышкой на огне ниже среднего минут 20-25. Это условие, чтобы зеленый цвет капусты не выварился совсем. А пока варится, на сухой прогретой сковороде на небольшом огне поджарим бочек бекон, подчеревок, грудинку, как вы привыкли это называть. К слову, в регионе Великопольша на мясе не варили пожеброд только поджаривали копченую грудинку зажарили до красно-коричневой корочки, вытопили жир по ходу, добавляем лук и морковь. Поджарим до желтизны лука и появления первых поджаренных кубиков. И сразу отправляем все это в кастрюлю с супом. Приблизительно 10 минут до конца варки. Также добавляем измельченное мясо и нарезанные грибы. А в самом конце перед выключением огня добавим свежий укроп. Сочетание вареной картошки и свежего укропа особенно ценят в этом супе поляки. И еще армянский аккорд, если есть немного мяты. Можно сухой или свежий. Подают посыпав еще немного свежего укропа для аромата и черного молотого перца. Это малоизвестный у нас суп, весьма популярен в Польше. Его рецепт внесен Министерством сельского хозяйства Польши в список традиционных блюд пяти регионов хотя они немного отличаются. В Мазовии вообще пожеброда не суп, а толченая капуста с картошкой и копченой грудинкой. Ежедневное польское блюдо с украино-армянскими корнями к вашему столу. Приятного аппетита или смачнего! А мы вас ждем на наших рецептах, есть что посмотреть, а впереди еще больше. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!